конечно, выебать бы. Но что-то женщин я оживляю, но никогда меня ебашут. Киря, ты попадешь в YouTube. Саша, выключи. Да, ты завтра угорать с этого будешь. Да не кусай меня, Я не сосок. буду угорать, я все помню. Хуя ты там помнишь, блядь? Своего парня будешь щипать за жопу, за очко, блядь, за пизду и чё у него там, блядь, есть. Имеется два в одном, блядь, комплект. Чё? Я тебя, Всё, очень не на надо. Мой друг так сделал, ему зубы чуть не выбил, пожалуйста, не надо. Фига на улице холодно. Я про это и говорю. Смотри на камеру. Это чисто на улице так. Не. На. Заебись меня болты, блядь, короткие. Иди покупай, гоняй, блядь, так же. Я люблю. Ты его выбил или сломал? Я говорю, ты его весь разбил. Почему такой маленький? Тоже потому что сломал. Проверял? Мне кто-то сказал. Это к тебе уже вопрос. Че, выпрямляется? Наклонись. Так? Чуть-чуть назад. Назад, в смысле. Все. Колхоз. Бля, что ты, сука, с машиной-то будешь? Ты будешь меня просить очень. А? А, меня просить будешь? Хорошо, косарик. Там посмотрим, что сделать можно.